хотел отдельно рассказать про дедушку. Вот, я характером пошла на него, мама так говорит, и по внешности я пошла на него. Он удивительный человек, он родился не в Печентаево, а родился на границе с Китаем. Так как и семья, они были мусульманами, и в то время Сталин репрессировал, и их семья, получается, полностью отправили на каторгу туда. Он там родился, он там жил до 5 лет, и потом, когда война началась, получается, они обратно вернулись в Россию. И тогда ему, как мне говорят, ему было мало было кушать, и они кушали различные травы. То есть он это изучал, и поэтому, как я дедушку помню, как наступала зеленая пора, он всегда водил нас за ручку и говорил, вот это можно кушать, приносил там различные растения. Он у нас отвечал в деревне за башню, он вставал в 4 утра и всегда приносил с собой, полчаса на утро. Если были ягоды, то ягоды, и если, например, другие растения, он всегда нам привозил. Мы удивлялись, как он может все знать и что их можно кушать. И благодаря этому, даже когда он уже был ему 72 года, когда он умер, у него были все 32 зуба. И мы спросили, в чем секрет? Он говорит, то, что вот я кушаю все время такую зеленую вещь. И вот он это передал, мне тоже нравится, то, что он очень сильно любит природу. У нас в доме, где выросли родители, мама, получается, перед нашим домом там растут деревья. И я как спросила у дедушки, он сказал, что он их посадил, и он посадил в честь рождения своих детей. И там очень много деревьев. У бабушки, дедушки с маминой стороны были их 7. И остались живы только 3, потому что в то время у них не положительная отрицательная кровь, и многие умирали, но дедушка садил деревья их в честь. И он рассказывал, вот это дерево посадил, когда родилась твоя мама. Потом он очень сильно любил природу, он очень сильно любил птиц. И он всегда говорил, прислушивался, он всегда говорил, ага, вот это та птица. И он мог узнавать просто по голосу, какая птица. Потом всегда он смотрел, там, получается, у нас есть маленький ручеек, там он делал каждый год, сейчас помните, Патарскую басма, тут, получается, он делал переход на другую сторону, и он каждый год делал, и там сажал рядом деревья, чтобы оползни не было. Вот он мне запомнился тем, что он очень сильно любит природу, и это во мне тоже есть. Потому что я с ним вставала тоже в 4 утра. Не знаю почему, но мне это нравилось. Я с ним тоже ходила в 8 вечера выключать башню. Мы с ним все вместе ходили за деревьями далеко, 5 километров. Мы собирали щавель. Это место я все еще помню. Конечно, после него мы еще ни разу не ходили. Может, немножко страшно, находится где-то далеко, к миру, вверх далеко, и находится она в поле. И вот дедушка мне запомнился таким.